У центрі уваги урядового уповноваженого справ інвалідів Олексія Журавка вже з перших місяців роботи на цій посаді є захист кожної людини з вадами здоров'я. Сьогодні в Україні налічується понад 5 відсотків, а це близько 2,8 мільйона осіб з фізичними вадами, кількість яких, на жаль, з кожним роком збільшується. А тому, щоб знати справжній стан справ у цій сфері і правильно вибудувати свою політику, в Кабміні запроваджена нова посада, і не даремно її очолив народний депутат України п'ятого та шостого скликань Олексій Журавко. Адже Усі ключові проблеми людей з обмеженими можливостями криються у законодавстві та недосконалості механізмів реалізації на місцях, маючи достатній досвід роботи у Верховній Раді та незрівнянний життєвий шлях як інвалід першої групи з дитинства, Олексій Валерійович, як ніхто інший, вміє захистити права та інтереси людей з інвалідністю, особливо якщо це стосується поліпшення якості їхнього життя. Працюючи у новому статусі уповноваженого кабміну з квітня 2013 року, Олексій. Олексій Журавко розглянув вже понад 100 звернень громадян за принципом індивідуального підходу до кожного окремого випадку. Миттєве реагування це у подальшому ефективне вирішення проблеми, вважає Олексій Валерійович. У мене статус немножко вище, ніж замміністра. Тобто я на сьогоднішній момент э, подчиняюсь прем'єр-міністру Азарову і подчиняюсь президенту України. Це да? якщо говорити про непосредственно вертикали мои. Все остальное я принимаю на свое усмотрение. Ну, давайте будем говорить, бесчинство чиновника. Таких фактов очень много. Там, где действительно не смотрят на инвалидов, забирают территории, забирают участки. Моя задача сегодня не допустить конфронтации, найти оптимальный вариант для того, чтобы сторона, которая менее защищенная, получила свое вы поймите правильно, что не все зависит от государства как только это пишут. Почему я всегда говорил, что есть еще человеческие отношения и вся наша жизнь, как и парламента, как и кабинета министров, как и администрации, все еще на сегодняшний день зависит и от человеческих отношений. Есть бессовестные люди, которые пользуются, рано или поздно приходит этому конец. Есть люди с совестью, которые отвечают аналогично того вопроса, который был задан. Допустим, мною. Я подхожу к своей работе принципиально и четко. Одним із першочергових питань, яке сьогодні намагається вирішити уповноважений справ інвалідів, це вжиття заходів щодо конфлікту навколо бази відпочинку для сліпих івушка, яка знаходиться в елітному місці в кончі заспі на річці Козинці і яку намагаються забрати сусіди-олігархи, Олексій Журавко сміливо виступає в засобах масової інформації в центральних газетах на телебаченні на захист людей з вадами зору і обіцяє, що не дозволить забирати в них те, що їм по праву належить. Над документами у розв'язанні цього складного майнового конфлікту сьогодні працюють фахівці адміністрації президента, і прем'єр-міністр України Микола Азаров, і перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов також одержав доповідну записку від уповноваженого щодо усунення порушень прав інвалідів позору на оздоровлення та реабілітацію на базі, яка потребує ремонту та оновлення. Ми говоримо непосередньо о созданої структури какуридової уповноваженої. по правам инвалидов. Что это обозначает? Это усиление координации работы социальных служб. Это первое. Второе. Мгновенная реакция правительства на какие-то нехорошие ситуации. То есть это общение правительства напрямую. Третье. Это непосредственно реакция на письменные запросы. Так как непосредственно я, как инвалид первой группы, я этим занимался в социальном комитете, я лучше понимаю человека, у которого есть проблема и боль. У нас таких фактов очень много. И обратно это все зависит от человеческого фактора. Что такое кабинет министров? Это глобальная машина, которая занимается государственным масштабу не одним человеком, а занимается целой страной. Вы с этим согласны, я думаю. Что такое урядовый полноваженного? Это тот, который занимается точечными проблемами, которые есть. Урядовый полноваженный может подготовить ряд законопроектов на рассмотрение Кабинета министров. Этим тоже я занимаюсь. И мы сегодня готовим ряд законопроектов, которые нам помогут сегодня двигаться вперед в непосредственном. В том аспекте, когда инвалида в обществе будут воспринимать лучше. Но здесь много позиций. Первая позиция – это обратно человеческий фактор на месте. Не только госчиновника, но и человека, который непосредственно живет. Приведем маленький пример. Один человек, который идет в троллейбус, видит, что идет слепой, он берет и помогает. Другой человек заходит в мэрию, но тоже инвалид. Но рядом чиновник стоит, и он ему не помогает войти в мэрию. Это человеческий фактор. Но ну, кабинет министра ⁇ это же небольшой человек-воспитатель, который будет воспитывать этики и все остальное. Это все рождается в душе. Вот моя задача стоит все-таки привлечь общественность, чтобы не только государство помогало этим инвалидам и обездоленным людям, но и человек. Первое мы на сегодняшний момент создали. Кортраду, очень серьезную, на уровне государства, в которой вошли 18 организаций инвалидных, общественных, всей Украины. Вторая задача ⁇ это мы сегодня отрабатываем правильный алгоритм документа оборота и обращения общественных организаций. Третья позиция на сегодняшний день. Мы начали работать с тем, что они вносят свои предложения. Это по созданию рабочих мест для инвалидов. Это формирование непосредственно бюджета для социальных, общественных организаций в Украине. Это непосредственно развитие нормального понимания, что такое инвалид. Нормально. Вот моя позиция как инвалида первой группы. Дайте мне удочку, не мешайте, я сам буду ловить рыбу. То есть я в состоянии прокормить семью. Это моя позиция. Вот это должно прививаться. Не ждать только от государства помощи, но еще самому надо суметь это заработать. И помочь не только себе, но и другому. Такой, как ты. Вот это моя задача. Вторая задача – помочь человеку, который на сегодняшний день не может работать. Инвалиду, который не трудоспособный. Это моя задача. Вот я этим и занимаюсь. Мы на сегодняшний день безбарьерная Движения и непосредственно уже подготавливаем законопроект, чтобы дома, учреждения, детские садики не сдавались без подъездных специальных путей или лифтовых приспособлений, мы уже этот законопроект готовим. Но есть вопросы, которые надо правильно их отработать, для того, чтобы не ущемить другого человека права. Что же правильно поймите? Поэтому я б не говорив, що це завтра сьогодні буде. На сьогоднішній день цей механізм, ця робота вже запущена. Питання, з якими найчастіше звертаються люди з вадами здоров'я, стосуються підвищення розмірів соціальних виплат, забезпечення засобами реабілітації і автомобілями, санаторно-курортним лікуванням, наданням допомоги у працевлаштуванні. Зважаючи на високий рівень безробіття в країні, підприємства і організації неохоче працевлаштовують інвалідів. Олексій Журавко вважає за необхідно розробити в державі певні заходи по заохоченню роботодавців у створенні робочих місць для працездатних інвалідів. Приміром, підтримувати підприємства, де працюють інваліди в частині одержання державних замовлень своєчасного відшкодування ПДВ, підтримка творчих спортивних здібностей дітей-інвалідів, теж важливий напрямок роботи урядового уповноваженого справ. инвалидов Олексія Журавка. За три месяца создать традиционный центр общественных организаций инвалидов, это не так легко дается, да? Но все-таки мы его создали. Если в плане это примерно должно было год-полтора, то это свершилось все за три месяца. Это о чем говорится о том, что мы говорим сегодня об объединении инвалидного движения и создании условий для работы. Мы говорим об этом. Мы Нажать. говорим за то, что власть нас слышит. Хотел бы слово благодарности президенту сказать за то, что все-таки ввели, будем говорить, должность урядового рядового премьер-министру хотел бы сказать, потому что благодаря этому есть уже сегодня результаты. У нас девочка есть инвалид первой группы, которые оказали содействие в непосредственно выходе из детского дома Трупинского в жилье. На год продлили. Есть там, где мы непосредственно спортсменов, э, отправили э, пару олимпийцев, которые плаванием занимаются на каноях, отправили за, за рубеж э, завоевывать медали. Кстати, они хорошо и выступили. будем говорить, выступили и так далее. Э, есть кричащие вопросы, которые были вот, по утосу мы решили эту проблему. Тоже благодаря усилиям РДО полноваженного и поддержке непосредственно правительства и президента. И есть вопросы, когда незаконно отбирают там территории, участки у инвалидов под видом какой-то общественной организации. Вот этим я разбираюсь индивидуальными вопросами. Таких вопросов очень много. И примерно это на сегодняшний момент, если вот так Взять отчет, который я подготовил, это раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать вопросов о глобальном масштабе решений. За каждым вопросом стоит человек. Это реальная работа. Я привык работать. Плюс по Херсону обратились непосредственно сердечники, которые уже имеют инвалидность, группу, операции прошли. Вот я сейчас занимаюсь непосредственно э, амбулаторией скорой помощи, непосредственно там, где полностью оборудование для сердечников. У нас в Херсонской области нет. В Донецке есть, в Харькове есть, в Запорожье есть. Вот этим я вопросом занимаюсь. Ко мне много идут обращений со стороны бывшего моего округа. Я пытаюсь чем-то помочь, я никогда не отказываюсь. Кстати, мы недавно решили вопрос непосредственно по социальным льготам, по автомобильным перевозкам. То есть автоперевозки непосредственно связаны с социальной незащищенной группой людей, там где по субвенциям, по выплате. Вот этим вопросом, пожалуй, ко мне обратились, и я решил этот вопрос успешно. Як і раніше, Олексій Журавко вболіває душею за свою малу батьківщину, місто Цюрюпенськ, та й загалом за всю Херсонщину, болить душа народного депутата України п'ятого і шостого скликань за свій округ. І наскільки сьогодні вистачає у нього повноважень, намагається вирішити проблеми, з якими звертаються до нього земляки, болею однозначно переживаю, тому що тот хаос, який відбувається от так, на моєму округі, я завжди... болел, переживал за людей. Мне обидно, что один раз приехал я, увидел, что свет отключается, другой раз, что в парке нету света, это не по моей вине, как некоторые пустили слухи. Мне обидно, что два таких мощных, как они представили народных депутатов, не справились с мусорной свалкой. Когда ко мне обратился человек с Капаней, инвалид первой группы, сердечное заболевание, я не мог отказать. Сейчас этот человек уехал. Я помог. Цена вопроса 7 тысяч гривен. Я не отказываюсь от своих предприятий, хотя я там номинальный как учредитель, но, естественно, как госслужащий я не имею права заниматься бизнесом и так далее. Мы помогли с этим вопросом, решили вопрос, и поставили кардиостимулятор. 1 сентября. Я не хочу сказать, что я был великий. Но каждое 1 сентября, и вы об этом знаете, я все время где-то в какой-то школе помогал. Пытался максимально больше. Пусть по чуть-чуть. Если, допустим, поликлинику взять зная, что на сегодняшний день в той иной поликлинике нет того или иного оборудования. Но я думаю, можно найти 15-20 тысяч и помочь. Любой. Пусть это не Цюрюпинск. Любой поликлиники. Но этого ж нет. Я знаю, что на сегодняшний момент зарабатывать такие деньги, я думаю, можно какой-то фонд создать. А вот теперь вы сами как избиратели и думайте. А я уверен, сто процентов. Придут новые выборы, и сразу будут подарки давать, обещания давать. Ну, говорят, не краше слово «хорошо», а дело твое. Ну вот и посмотрите. С одной стороны, это вы увидите, что поимели, а что потеряли. Я пользуюсь всегда пословицами, да? Вот был такой случай у меня в жизни, вот, на моем же округе, когда одного человека уничтожали на нет. Я вступился. Умер Я всего приехал на похороны, я так примерно подсчитал, это все село вышло, полторы тысячи. Так значит, у нас человека ценят, когда он мертвый. Вот, вот это самое страшное. Так если перенести судьбу тех выборов, это на пять лет все умерло. Я запустил 23 лифта. Из них сегодня работает 7. Этим надо заниматься. В Чаплынке, по-моему, да, да, в Чаплынке купил кабель, поменяли, его вырезали. Этим надо заниматься. Должен быть непосредственно хозяин, который должен непосредственно заниматься. Вот народный депутат, я не скажу, грубовато хозяин, но он по отношению к своему делу, он хозяин. Потому что человек должен понимать, что если этот кабель, либо лифт отключат, и будет жалоба, приедет народный депутат, выяснит почему почему тех или иных денег нет, откуда их взять, как правильно договориться с местной властью, как правильно договориться в Верховном Совете, как правильно в Комитете договориться, как правильно договориться в Кабинете министров. И пошло по вертикали. Это все объективная работа. Народный депутат — это не призвание. Народный депутат, в первую очередь, это совесть, в вторую очередь, это человек, который все время над собой работает. И работает, и помогает другим. Вот это народный депутат. Підтримуючи славетні традиції своїх земляків, Олексій Журавко завжди охоче бере участь у всіх культурно-мистецьких заходах та урочистостях, пов'язаних із святкуванням річниці Цюрюпинська, почесним громадянином якого він є. Адже саме за його безпосередньої участі свого часу в Цюрюпинську було створено і облаштовано набережну та чудовий парк на житлоселищі, яким щоденно опікуються підприємства, теж засновані Олексієм Валерійовичем. І як прикро і боляче буває, коли хулігани нищать цю. Прошу. Я знаю, сколько обходился этот парк для того, чтобы он освещался. Но одно дело, когда берегут, а одно дело, когда извините. И не могу на эту ситуацию повлиять. Потому что, когда был народный депутат, все боялись. Завтра будет депутатский запрос, согласно закону. И те, кто ломал... Те, кто уничтожал с рогаток светильники и лопатами в шести частях перебили кабель, извините, оно денег стоит. Вы извините, его надо содержать. Так это в первую очередь к людям. Высадите, если жил поселок, хочет на сегодняшний момент, чтобы этот парк сохраненный был, высадите десант, Каждая квартира пусть по 20-по 10 гривен в месяц соберется. Каждая на жил поселке. А зарплату охраннику, они а которому лицо чуть ли не разбили, когда он увидел, что с рогаток стреляют. Заплатите за свет, покрасьте лавочки. Хорошо жить, когда оно постоянно есть. И под прикрытием мощи журавка. Ну я что строил для людей. Пожалуйста, все, берите. И я всегда призывал всех к чему. Умейте сохранить то, что вам дали бесплатно. Я могу провести, какую аллею прекрасную сделали. Кстати, вы тоже показывали на берегу, да? набережную, да, вы помните отлично. Как было противно смотреть на третий день, когда фонтан поломали. Когда изувечили все мусорные бачки красивые, переворачивающие. Когда вот тот памятник помидор, который красивые сделали, это наше лицо. И его уничтожили. И уголовные дела там возбуждали все. Я к бывшим моим избирателям я назову так, вот гляньте в свое сердце, вы сами убиваете. Ведь у каждого отца и матери есть ребенок. Почему не объясняйте, что не надо там ломать? Если у вас что-то в головах чудится, и вам что-то непонятно, возьмите голову в стенку, побейтесь, может дойдет, что этого нельзя делать. Возьмите, создайте свой фонд городской на содержание этих парков. И по 10 гривен, по 20 кидайте. Пожалуйста. Но когда раз я восстановил, это деньги. А это зарплата. А мне люди, не мне, а руководителям задают вопрос. Вы туда гупаете, восстанавливаете, а нам зарплату не платите. Но это неправильно. Почему у них я должен отбирать, а другим давать? Нет. У вас есть народный депутат, который вы избранный, он должен этим заниматься. Почему один только журавка? Была проблема по летным перевозкам. В мою компетенцию это входит. Я этот вопрос решил. Был вопрос по детскому дому в Херсоне, связан с питанием. Я решил этот вопрос. Пожалуйста, я занимаюсь. Я как есть, так и есть. Но надо же побеспокоиться, что ж вы делаете и ломаете то, что вам построили. Да? Или приведем пример. Алексей Валерьевич, не ставший народным депутатом. Меркулов есть, бар есть. На второй день вырезал забор с журавлями, это ваш человек. На третий день бойня-Резня в городе Цюрюпинске с подрезом. И на третий день всю клумбу выкатали, потому что они, видительно, напились. Но это не к журалке вопрос. Это в первую очередь этика, это культура, это во вторую очередь совесть этого руководителя, который находится на сегодняшний день на территории парка и имеет заведение. Но это не журавка. Вообще-то жестко сегодня правоохранительные должны наказывать вплоть до уголовной ответственности и в тюрьму. Потому что строится это для будущего, не для журавки. Журавка бы мог бы себе этот фонтан поставить себе дома, который, кстати, уже 7 лет строится. Я говорю объективно и не скрываю этого. Да, журавка все имеет, но вопрос же не стоит конкретно в журавке. Он же не отобрал назад. Ой, извините, вы меня не избрали, я забираю фонтан. Ой, извините, я забираю светильники. Поломали у кого? Поломали сами у себя. Поломали вот тот труд, который сделали предприятия. Пусть бы по никого хочешь, был. вот они поломали. Ну и пусть подумает о нем. Пожалуйста, вопросов нет. Придите, создайте оргкомитет. Там, кто там? Жители города Цюрюпинска. Создайте оргкомитет, создайте общественную организацию. И напишите. Сохранение Цюрюпинского имущества и парков. Назовите. Введите туда руководителя кого вы хотите. Пригласите предприятие, соберитесь по 200, по 100 гривен, заплатите за материал, почувствуйте, что оно такое, что чужие люди делали. Отремонтируйте, платите зарплату охраннику, и у вас будут все светильники работать и все остальное. Да? Вот в первую очередь я считаю, что люди сами болеют. И молодежь у нас страдает. Это деградация. Поэтому не ко мне вопросы. И не связано это, что я дал команду непосредственно отключить и обрезать. Нет. Я как человек могу уставать. Человек, который работает на предприятии, том или ином, он тоже может уставать. Ему тоже надо откуда-то какие-то средства, финансы брать для того, чтобы на сегодняшний момент решать хотя бы вот эти злободневные дни каждого рабочего дня. Мусор надо убрать, подчистить, полив, посмотреть, не дай бог, где-то какой-то провод лопнет. Почему? Потому что это ответственность обратно, потому что там люди работают. Поэтому это я могу только обращ... обратиться к жителям города Цюрюпинск. Вы сами содержите город и сами себя спасете. Помогите хоть раз. Просто своему городу. Вот так только могу сказать. С моей стороны, я как помогал, я так и помогаю. Сьогодні в Україні питаннями інвалідів опікується понад 200 підприємств організації інвалідів, з яких 14 всеукраїнських увійшли до складу дорадчого комітету, що створений при урядовому уповноваженому справ інвалідів. І це хороше підґрунтя для формування механізмів соціального партнерства з органами влади та інститутами громадянського суспільства, що сприятиме ефективній реалізації політики держави щодо осіб з інвалідністю. Навіть не зважаючи на фінансово-економічну нестабільність в країні, уряд продовжує створювати гідні умови для життя. Людей з особливими вадами. Про це свідчить і ратифікація Конвенції ООН про права інвалідів, і продовження соціальних ініціатив президента України. Зрештою, створення інституту уповноваженого кабміну справ інвалідів, зусилля якого спрямовані на те, щоб люди з вадами здоров'я почувалися повноправними громадянами нашої країни. І так буде, вважає Олексій Журавко.